Далее эфир нашего канала продолжит брифинг о текущей эпидобстановке в регионе. Актуальную информацию сообщит замруководителя оперштаба Ольга Балабкина. Ольга Валерьевна, добрый день. Какова текущая санитарно-эпидемиологическая обстановка в регионе? Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. На настоящий момент в республике, по данным Управления Роспотребнадзора, зарегистрировано 200 новых случаев коронавирусной инфекции. На город Якутск, как на столицу республики, приходится меньше 100 случаев, 90. А основные случаи в районах республики сегодня непосредственно фиксируются в таких районах, как Алданский, Мегино-Кангаласский район, на что непосредственно главой республики обращается внимание главам муниципальных образований Алданского, Мегино-Кангаласского района, особенно в преддверии Нового года, усилить меры непосредственно профилактики санитарно-эпидемиологического характера. Также фиксируется количество случаев от 11 в Мирнинском районе, в Нерюнгринском 9. От 1 до 7 случаев фиксируется в 23 районах республики. Но необходимо обратить внимание на то, что в республике, у нас появляются районы, в которых и не фиксируются новые случаи, но везде непосредственно развернуты как подразделения управлений здравоохранения, учреждений здравоохранения, развернуты койки для оказания медицинской помощи и, соответственно, проводятся соответствующие санитарно-эпидемиологические мероприятия. В преддверии последней декады, перед Новым годом, сегодня хотелось бы еще раз обратить внимание на базовые позиции указа главы Республики Саха-Якутия, которые сегодня в целях того, чтобы не получить групп заражения, для того, чтобы не распространять заболевания. Еще раз обращаю ваше внимание на необходимость соблюдения социальной дистанции, масочного режима. В целях того, чтобы можно было в тех же торговых центрах и местах массового скопления соблюдать соответствующие правила со стороны органов государственной власти, устанавливаются соответствующие порядки и правила. Кроме того, указом главы Республики Саха-Якутия рекомендовано торговым предприятиям расширять свою деятельность, в том числе работать и за пределами той деятельности, которая для них является стандартной. Поэтому на настоящий момент непосредственно, безусловно, все механизмы государственного регулирования задействованы для того, чтобы непосредственно санитарно-эпидемиологическая обстановка была создана в достаточном качестве того, чтобы граждане не заболевали. Лаборатории наши продолжают работать. На настоящий момент в целом лабораториями республики обработано 2140 исследований. Продолжается исследование методом ИХА и ИФА. И с начала пандемии в целом по республике обработано 844 227 тестов на новую коронавирусную инфекцию. Спасибо. Это был брифинг регионального оперативного штаба по борьбе с коронавирусом. А мы переходим к выпуску новостей. Смотрите сегодня в программе. Определиться в срок до 1 января в Алекминском районе выбирают место для полигона по утилизации мусора. Пандемия COVID-19 привела к крупнейшему за всю историю сбою в работе систем образования. С какими вызовами столкнулись театральные вузы страны? Выпуск новостей целиком сделанный из пластилина. Фестиваль-конкурс на лучший мультфильм прошел среди детских садов Алданского района. Вы смотрите новости в прямом эфире, в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Большой груз провалился под лед на несанкционированной переправе из Якутска в Нижнебестях. Погибших и пострадавших нет. На место происшествия отправлены силы и средства центра ГИМС, рассказали в пресс-службе управления. В свою очередь в региональном управлении ГИБДД отметили, что происшествие зарегистрировано накануне около 23 часов. Напомним, на участке Якутск-Нижнебестях по реке Лени автозимник для транспорта с грузоподъемностью до 10 тонн откроется с 5 января.
Тем временем в Сунтарском улусе за последние сутки на нескольких участках реки наблюдается образование наледи. По данному факту сотрудники инспекции экологического надзора отобрали пробы воды в 500 метрах выше и ниже реки Вилюй. При визуальном осмотре вода чистая, запах отсутствует. Пробы воды направлены в город Нюрба в аналитическую лабораторию для дальнейшего исследования. Напомним, накануне в соцсетях распространилась информация о наледи, которая образовалась на реке Вилюй у ледовой переправы Сунтар-Устье и у села Крестях. Первые новогодние выплаты в размере 5000 рублей, объявленные президентом, поступили якутским семьям с детьми младше 8 лет. У меня 2 детей, 3 и 5 лет. Выплата пришла на каждого. Заявление через госуслуги я не подавала, так как весной уже получала финансовую поддержку от государства, рассказала жительница Якутска Наталья Семенова. По ее словам, выплата очень своевременная, особенно в условиях приближающихся праздников. Напомним, выплата является единовременной и предоставляется на каждого ребенка. Средства также могут получить опекуны и попечители ребенка. Деньги поступят по реквизитам счета, указанного в заявлениях по предыдущим выплатам на детей в текущем году. На особом контроле находится Лымахский дом-интернат в Алданском районе, где зафиксирована вспышка COVID-19. В остальных соцучреждениях ситуация по коронавирусной инфекции стабильна. Рабочая группа Минтруда Якутии посетила Алданский район. Цель поездки – оказание методической, консультативной и практической помощи. Министр труда и соцразвития региона Елена Волкова особое внимание уделила порядку организации и работы учреждений социального обслуживания в условиях пандемии. На территории района работают 6 госучреждений. Министр подчеркнула необходимость сохранения повышенной готовности принятия экстренных мер в случае необходимости в соответствии с действующим стандартом, утвержденным республиканским оперштабом. С начала следующего года начнет работать закон по регулированию места утилизации бытового мусора. В Алекминском районе необходимо провести большой объем работы, чтобы не попасть в тупиковую ситуацию. Елена Фаста о выборе места для полигона по утилизации отходов. 1 января 2023 года в силу вступает федеральный закон, который строго регламентирует работу мусорных полигонов. Эта тема неоднократно поднималась за предыдущие годы. Впрочем, завершения на этот день не нашла. Цель очередного совещания – расставить точки над «и» и конкретизировать порядок. Сегодня мы поставили вопрос о том, что нам совместно нужно принять решение по выбору места, по согласованию этого места, по изысканию источников и максимально краткие сроки найти финансовые средства для внесения изменений в схему терпланирования, которая позволит нам выделить данный земельный участок вот под такие нужды коммунального назначения. После этого, соответственно, это возможно будет только приступить к работе по подготовке проектно-сметной документации. Говоря доступно, нынешний полигон уже не сможет функционировать в 2023 году в качестве места сбора твердых бытовых отходов, тем более жидких. У города, в чьем ведении на сегодня состояние отдел, есть свое видение ситуации. До 2023 года мы планируем поставить установки по сжиганию нефтешлака, по переработке ртутосодержащих ламп и по сортировке и утилизации бытового мусора, коммунальных отходов, твердых коммунальных отходов. По ЖБО, по жидким бытовым отходам, значит, у нас разыгран аукцион на земельный участок. По генплану у нас земельный участок, на котором строится канализационно-очистные сооружения, располагается на местности ипподром, старый ипподром. Уже предприниматель этот участок выиграл земельный, он уже оплачивает аренду за этот земельный участок, уже нашел инвесторов, которые будут строить. И на сегодняшний день проводится изыскание и ведется дело к разработке проектно-сметной документации, чтобы войти в федеральную программу «Чистая вода». Особая сложность – это не только проектные работы. Больше проблем возникнет при отборе места, поскольку требования по размещению весьма и весьма строгие. На совещании присутствовали практически все заинтересованные организации и службы, а также депутаты представительных органов. Первый результат – создания комиссии, которая будет отрабатывать вопросы уже точечно. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекминск.
Всероссийский диктант по общественному здоровью пройдет в республике с 21 по 26 декабря. Участники смогут оценить уровень своих знаний по укреплению организма, профилактике заболеваний и получить материалы по тем вопросам, ответы на которые были неверными. Диктант проходит на сайте publichealth.ru. На его прохождение дается 60 минут, в течение которого необходимо ответить на 50 вопросов. Результат становится известным сразу по завершении диктанта, а каждому участнику выдается электронный сертификат с итоговым баллом. Первые 10 участников, получившие диплом первой степени, станут обладателями специальных подарочных наборов. Это бокс «Здоровое просвещение», в который войдут актуальные пособия по здоровому образу жизни. Национальной гимназии АИ КГТА исполняется 15 лет. Школа в Якутске начиналась с 3 классов на 70 детей в здании Дворца детства. Желающих попасть в школу каждый год было огромное количество. Гимназия не могла принять всех, кто хотел бы учиться на родном языке по причине отсутствия своего здания. И только в 2019 году по программе государственно-частного партнерства Национальная гимназия получила новый дом в 203-м микрорайоне столицы. Сейчас в современном типовом здании школы учатся 1600 учеников. В классах с обучением на якутском языке знания получают дети со всего Якутска. Пока в городе по-прежнему острой остается проблема с нехваткой школ, где обучают на родном языке. Хотелось бы, чтобы ежегодно быстро строились в таком же темпе, строились и другие школы в каждом микрорайоне, чтобы было много национальных школ, было много школ, разгрузили бы все школы. Очень у нас в городе Якутске эта проблема очень стоит остро. Пандемия COVID-19 привела к крупнейшему за всю историю сбою в работе систем образования. По мнению экспертов, больше всего пострадала именно практическая часть занятий. С особыми сложностями столкнулись студенты и преподаватели творческих профессий – актеры, режиссеры, музыканты. С какими вызовами столкнулись театральные вузы страны, узнаем у нашего СОПКОРа в Москве Максима Кардозу. В конце лета эти 5 счастливчиков из Якутии стали студентами знаменитого театрального Щукинского института. И после окончания обучения они должны пополнить ряды труппы Русского драмтеатра в Якутске. И впечатлений от первого года обучения у ребят уже масса. Учимся мы с утра до ночи. У нас бывают сборы курса, когда мы с ребятами собираемся, остаемся и что-то начинаем репетировать, делать, придумывать, чтобы на следующий день прийти на мастерство и показать. Правда, погрузиться в творческий процесс на все 100% первокурсникам не удается. Из-за коронавируса была введена система дистанционного обучения. Но для некоторых дисциплин сделали исключение. В институт мы ходим только на занятия по ритмике, по танцу и по сцен-движению. Все остальное у нас проходит через формат онлайн. Для творческих учебных заведений Роспотребнадзор и Минкультуры пошли на такой компромисс – соединение очного и дистанционного обучения. Ведь для будущих актеров, режиссеров, музыкантов важны практические занятия. Первый класс, первый курс, он очень важен. То есть взаимодействие с педагогом, понятие основных определенных навыков, которые получает студент, они закладываются только на первом курсе, но по-другому невозможно, потому что показать, как петь, как играть, нужно обязательно показ. Но, несмотря на такой компромисс, работники творческих учебных заведений сталкиваются и с другими проблемами из-за ограничений в пандемию. Не можем мы дипломные спектакли по-настоящему показать. Конечно, мы не можем сдать экзамен, потому что даже сейчас мы фактически многие экзамены перевели в такие контрольные уроки. Мы не можем пригласить зрителей, а зритель – это необходимая составляющая для артиста, для человека, потому что он должен получать эту отдачу. Уже понятно, что возвращение к традиционной очной форме произойдет не в ближайшее время. Чтобы продолжать учебный процесс, в творческих вузах помимо привычных мер безопасности соблюдаются и другие предписания. Например, отдельный вход и выход в зданиях, больше индивидуальных занятий. А студентам реализовывать свои творческие идеи помогают соцсети. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва, Якутск.
Порядка 20 мультфильмов были выпущены юными алданскими аниматорами. Фестиваль-конкурс на лучший мультфильм прошел среди детских садов района. Впрочем, определить лучшего оказалось весьма затруднительно. С новинками мультипликационного дела ознакомилась Татьяна Вахнина. Целый выпуск новостей о событиях, об одногруппниках и педагогах, о погоде подготовили воспитанники садика «Василек». Детская информационная программа была представлена на районный фестиваль-конкурс «Один день из жизни детского сада». Заставить мультяшных героев двигаться и разговаривать – это даже не половина дела в производстве мультфильмов. Написать сценарий, сделать картины и декорации и озвучить роли – всю работу делали ребята, а помогали им воспитатели. В выпуске расскажем про питание, прогулки, спорт и кто чего добиться смог. Ну а сейчас благодарим вас за внимание. Добро пожаловать на садик «Василек». В районном фестивале-конкурсе приняли участие 13 детских садов. Дошколята выпустили 19 мультфильмов. Один другого интереснее и поучительнее. Так в садике «Снежинка» праздник каждый день, потому что каждый день в садик приходят дети. 9 часов утра, заниматься нам пора. Занятия математики мы вас приглашаем. Здесь мы цифры пишем и задачи решаем. В создании мультфильмов дети использовали разные техники. Работы оценивались в 5 номинациях: рисование, использование подручных материалов, бумажные, сыпучие и объемные пластилиновые анимации. Еще у меня есть свой маленький мир. Да-да, целый мир, хоть и маленький. Мой детский сад. К каждому этапу в создании мультфильмов аниматоры подошли творчески. Так, в части работ пояснение зрителям дает автор. В некоторых мультиках говорят только герои. А в истории о стране чудес детского сада «Чебурашка» поселка Ленинский комментарии и вовсе оказались не нужны. Среди детских садов фестиваль мультфильмов в этом году прошел впервые. Проигравших не было. Жюри отметило сильные стороны каждой работы. А дети, педагоги и родители получили грамоты, благодарственные письма и сертификаты. Татьяна Вахнина, Алдан. К этому часу это все новости. Берегите себя, не забывайте носить маску и соблюдать безопасную дистанцию. Оставайтесь с нами.